Ты знаешь, что такое поездка в автобусе? Междугородний маршрут, ожидание в очереди на кассе, приятные водители и контролеры на входе в автобус. Считаешь, что на этом транспортное удовольствие заканчивается? Нет, с гордостью представляем тебе новую дополнительную радость пути. Внимание, гопник спящий, храпящий. Ты потратил на поездку в шикарном автобусе 515 рублей в один конец. Он потратил на поездку столько же. 6 пассажиров вокруг потратили на поездку не меньше. Но, блин, он храпит. Чувствуете? Прислушайтесь к этим звукам в вашей 4-часовой поездке. Неважно, сломался ли ваш автобус в пути, ночь это или день, выходной или будний, спящий, храпящий гопник появится за спиной. А каково эстетическое наслаждение? Вы думаете, на родине плохие дороги, морально устаревший транспорт, тесные кресла, у вас все хорошо, ведь рядом или за спиной у вас не храпит жирный гопник с вываливающимся пузом. При покупке билета убедитесь, что он не стоит рядом. Всем удачных дорог!